В этом видеообзоре мы хотим поговорить о таких полезных оптических приборах, как лупа. Вашему вниманию будет представлено несколько моделей. Постараемся дать их сравнительную характеристику, а также попытаемся дать ответ на часто задаваемый вами вопрос. Вопрос о пригодности лупы для чтения. Первая модель ⁇ ручная лупа Livinggook Zeno Read ZR20. Поставляется этот увеличительный прибор в красочной коробке. В комплекте идет сама лупа и матерчатый мешочек для хранения и транспортировки. Ручка выполнена из пластика. Сверху ручка покрыта материалом типа кожзам. Внутри рукоятки располагается батареечный отсек на две батарейки типа размера 2А, которые служат для питания светодиодной подсветки. Оптическая часть этой модели состоит из двух линз, выполненных из качественного оптического пластика. Одна линза имеет почти прямоугольную форму и внушительные размеры 125 на 77 мм. Такая форма как раз и делает эту лупу очень удобной для чтения. Кратность большой линзы равна 2,5 крат, Вторая круглая линза имеет высокую кратность 25, но при этом имеет небольшой диаметр 20 мм и предназначена исключительно для подробного рассмотрения различных мелких предметов. Читать при помощи этой лупы оказалось весьма удобно. Благодаря большой площади основной линзы в ее поле зрения помещается достаточно большой фрагмент текста. Заметим, что этот прибор не является оптикой, исправляющей дефекты зрения, а лишь помогает людям, у которых зрение только начинает ухудшаться. Если вы носите очки, то лупу следует использовать совместно с вашими очками. Вторая модель Levengook Зино Multi ML13 представляет из себя набор сразу из трех луп различной кратности и, соответственно, разного диаметра. Набор также поставляется в красочной картонной коробке. Линзы, выполнены из оптического пластика, имеют кратность 2, 3 и 4 и, соответственно, диаметры 90, 75 и 65 мм. Все три лупы имеют светодиодную подсветку. Рукоятки выполнены из пластика, Три элемента питания типа размера 2А устанавливаются в специальные отсеки внутри рукояток. Сбоку на рукоятках расположены фиксирующие кнопки для включения подсветки. Эти лупы не позиционируются как лупы для чтения, однако весьма большой размер линз позволяет это делать еще достаточно комфортно при соблюдении рекомендаций к первой модели третья модель Levenguk Zeno Multi ML11 также представляет собой набор из трех линз кратности 2,5, 6 и 16. Диаметры линз соответственно 75, 65 и 37 мм. Как видно, данный набор имеет оригинальную конструкцию. Линзы просто пристегиваются к одной рукоятке при помощи специальных защелок, это удобно и в некотором смысле экономно. В отличие от предыдущей модели, достаточно иметь один набор из трех элементов питания типа размера 3А. Корпусы также выполнены из пластика, а линзы из оптического пластика, в этом наборе для чтения может быть использована лишь одна, самая большая линза. Линзы поменьше, если говорить о чтении, пригодятся лишь для прочтения очень мелкого текста, который применяется в основном лишь в описаниях различных товаров. Читать на постоянной основе будет весьма затруднительно. Четвертая модель Levenhuk Zeno Gem M13 – это достаточно компактная карманная лупа. В раздвижном пластиковом корпусе расположены три линзы высокой кратности 30, 45 и 60. Диаметры линз соответственно 20 мм у основной и 9 мм у дополнительных. Дополнительные линзы меняются при помощи специального ползунка. На торце корпуса расположены два светодиода, один белый, другой ультрафиолетовый. Однако эти светодиоды не выполняют роль подсветки рассматриваемого предмета, поскольку их свет направлен совершенно в другую сторону. Скорее белый светодиод можно использовать в качестве фонарика, а при помощи ультрафиолетового можно оценивать подлинность денежных купюр. И пятая модель – Levenguk Zeno Multi ML3, аналогично предыдущей, представляет собой карманную лупу, содержащую в себе три линзы, также высокой кратности и малого диаметра. Тоже оснащена белым и ультрафиолетовым светодиодами. Но в отличие от Zeno GEM M13, белый светодиод действительно служит подсветкой для исследуемого образца, а ультрафиолетовый используется опять-таки для проверки денежных купюр на подлинность. Из пояснений к первым трем моделям становится понятно, что последние две совершенно не предназначены для чтения. Хотя именно эти модели часто спрашивают для пожилых людей с очень плохим зрением. Увы, но эти модели не могут решить проблем со зрением. Читать при их помощи практически невозможно. Последние две модели могут быть полезны для коллекционеров, часовщиков, ювелиров и так далее. Пригодность или непригодность для чтения всех представленных моделей устанавливалась человеком, имеющим достаточно плохое зрение. Обзор, так сказать, основан на реальных событиях. Подводя итог, можно сказать, что все модели по-своему хороши и могут рекомендоваться в качестве вспомогательного оптического прибора для решения различных задач. Главное, чтобы задача была поставлена правильно.